Вы на канале «Это вкусно». Сегодня я буду готовить домашнюю ветчину из свиной шеи. Получается она очень ароматная, нежная и вкусная и ничуть не уступает деликатесам из магазина. Процесс приготовления очень простой, нужно только запастись терпением, пока мясо просолится. Список всех необходимых ингредиентов будет в конце видео, а я начну готовить. У меня сегодня вот такой кусочек мяса. Это свиная шея, она в меру жирная, что очень хорошо. Мясо я промыла и просушила бумажными полотенцами. Его нужно натереть нитритной солью. В данном рецепте очень важно использовать именно нитритную соль, если вы хотите, чтобы ветчина сохранила такой цвет, осталась сочной и ни в коем случае не испортилась. Соль нужно хорошенько втереть в мясо. Соли мы берем из расчета 20 граммов на 1 килограмм мяса. Самое время поставить рецепту лайк. Сделайте это, чтобы видео посмотрело как можно больше зрителей. Так вы поможете развитию моего канала. После этого заворачиваю мясо в пищевую пленку. Завернуть нужно в несколько слоев достаточно плотно. После этого мясо убираю в холодильник и оставляю его там на 10 дней, так как кусочек у меня не маленький. Я прямо на пленке маркером напишу сегодняшнюю дату, а также дату, когда нужно будет мясо доставать, потому что за 10 дней можно забыть число. У меня на канале есть рецепт карбоната из свинины. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу, а также пройдя по ссылке в описании под этим видео. Прошло 10 дней. У меня здесь специи, которыми я буду натирать ветчину. Это молотый лавровый лист, сушеный чеснок, черный перец, уцха сунели или пажитник и мускатный орех. Смешиваю их. Снимаю пленку с мяса. Посмотрите, мясо такое же свежее, сочное, только уже просоленное. Это все благодаря нитритной соли. Натираю его специями. Втирайте хорошо, немного массируя мякоть. Готово. Я хочу придать этому кусочку мяса более круглую форму. У меня есть вот такая сетка для приготовления ветчины или мяса. Я натягиваю ее на кусочек, она довольно плотно садится, и именно с ее помощью ветчина приобретет круглую форму. Купить такую сетку можно в интернет-магазинах для колбасников. Кстати, там же можно купить нитритную соль или любые специи для приготовления ветчины или колбасок. Я отрезала лишнюю сетку. Края можно завязать веревкой или скрепить их клипсами. Сейчас я взвешу ветчину до запекания, а затем после. Вес шеи в таком виде у меня килограмм 350 граммов. Перекладываю мясо в форму, в которой я буду его запекать, и оставляю его на столе часа на 2-3, чтобы оно прогрелось до комнатной температуры и пропиталось специями. Затем ставлю мясо в холодную духовку. Важно, чтобы мясо прогревалось постепенно вместе с духовкой. Выставляю верхний и нижний нагрев и температуру 80 градусов. Такой кусочек мяса будет томиться в духовке часов 6. Но я сегодня буду проверять готовность при помощи термометра щупа. Втыкаю его в середину самой толстой части, и когда температура достигнет 68-70 градусов в середине куска, ветчина готова. Итак, прошло 6,5 часов. Температура внутри куска была 70 градусов. Я достала мясо из духовки. Если у вас нет термометра, то ориентируйтесь, что такой кусочек будет готовиться 6-6,5 часов. Если кусочек весом до 1 килограмма, то ему будет достаточно часов 5-5,5.
Сейчас накрываю пленкой и сразу убираю его в холод на 4-6 часов, в идеале оставить на ночь. Ветчина должна созреть. Я оставила ветчину в холоде на ночь. Сейчас я ее взвешу. Ее вес кило 133 грамма. Давайте нарезать. Момент истины. Красота! Настоящая ветчина. Сочная, мягкая, красивого розового цвета и очень ароматная и вкусная. Благодаря сетке она получилась округлая и очень красиво смотрится в разрезе. Она нежная, а самое главное, что она не высохла, не выжарилась, весь сок остался внутри. Обязательно попробуйте, вы не пожалеете. Для приготовления такой ветчины мне понадобилось кило 300 граммов свинины, 26 граммов нитритной соли, 1 чайная ложка сушеного чеснока, 1 чайная ложка молотого лаврового листа, 1 чайная ложка черного перца, пол чайной ложки уцха сунели или голубого пажитника, пол чайной ложки мускатного ореха. И вот такой вкусный и красивый мясной деликатес получился. Готовьте и наслаждайтесь. Мои любимые рецепты мясных деликатесов смотрите в этом плейлисте. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал. Это вкусно!